Всем привет, ребят, с вами Фейс, и перед началом видео я решил прорекламировать несколько просто офигеннейших каналов. Полинка Витаминка, ребят, здесь девушка снимает очень крутые и веселые видео про своего попугайчика, снимает интересные влоги. И, ребят, я надеюсь, что вам понравится. Я уже подписался, ролики просто офигенные, монтаж довольно-таки качественный. И сейчас я прорекламирую вам еще один топовый канал. Я тоже на него подписан. Ребят, сейчас, погодите, пожалуйста. Вот он, ребят. Сергеев PS2, о котором я рассказывал на прошлом видео. Ребят, здесь всего лишь 10 подписчиков. Я надеюсь, что вы подпишетесь на этот канал. Он просто офигенный. Я на него уже подписан. А сейчас мы переходим к ролику. Ребят, сразу скажу, слабонервным лучше не смотреть это видео, потому что я здесь буду играть, можно сказать, в хоррор, так что слабонервным сразу отойти от экрана. Давайте поиграем на изи, потому что я первый раз играю. И, ребят, и также не забудьте подписаться на мой канал PSG. Ребят, такая вот игрушка. Давайте пойдем на второй этаж. Я один раз уже сыграл. Сразу клянусь. Ребят, атмосфера накаляется. Ребят, я знаю, что я сказал, что следующее видео будет с вебкой. Но я не думал снимать с вебкой. Вот она. Вот она, ребят. Ребят, она нас убила. Смотрите просто на этот ужас. Вот она. Ребят, если что, эта игра называется Slenderina The School. Ребят, извините за рекламу, сейчас я ее скипну. Ребят, не забудьте поставить лайк под этим видео и под видео тех, кого я прорекламировал, потому что, ребят, серьезно, каналы хорошие. Я надеюсь, что они вам понравятся. И вы поставите лайк. Кстати, ребят, большое вам спасибо. У нас уже целых 5 штук на канале. Я только неделю назад переименовал свой канал. У нас уже 5 штук. Спасибо вам за это большое. И, в общем, ребят, я играю уже не первый раз. Я один раз там зашел перед съемкой, смотрелся, и я ходил в ту сторону. Так, ребят, где я? Все. Сюда вот я не заходил. Ничего даже не хочу. Будем периодически оглядываться, потому что мне немного страхово так идти просто. Там сейчас появится и нас уже. Так, я сюда ходил, здесь где-то ключ должен быть. Ребят, я еще сейчас один дома, и мне так страхово. Ребят, вот она. Бежим, бежим, бежим. Так она исчезла. Где-то здесь по бокам лежал ключ. Надеюсь, что ничего здесь не появится. Ребят, не знаю, зачем я зашел в туалет. Даже здесь ключ есть. Опять не обращайте внимания на посторонние звуки. Ну просто как раз только что пришли родители. Даже мне страшно. Смог накаляется.
русский знаток английского языка. А я двигаюсь очень быстро. Ну там я видел. Вот там сидит. Ребят, да, я сейчас сорвись, но вам должен мне показать. Стоп, что это? Да, ребят, вот он. Бежим, бежим, бежим. Блин, так сложно бегать. Бежим, бежим. Ребят, зачем я к ней побежал? Зачем я к ней побежал? Я, ребят, не убила. Ням, вот, вали отсюда. Ребят, сейчас я опять скипну рекламу. Следующее видео, ребят, я постараюсь сделать с вебкой. Извините, потому что я вам, можно сказать, немного наврал. Давайте просто попробуем найти 3. Вот оно быстро нас найдет. Давайте не оглядываться вообще. Все, вот просто бежим. Мне кажется, она сейчас не сразу увидит. Я не оглядываюсь. Ребят, это смс-ка, не напишите мне вынес. Да, ребят, я был на 3-м тоже, сорян, я ошибся. И что это здесь такое? Закрыто. Окей, надо найти ключ. Что-то я не вижу ключей. Слендерин, кстати, на удивление тоже не вижу. Кстати, ребят, этот ролик будет короткий. Ребят, вот она, вот она, вот она. Отходим от нее. Так быстро? Ребят, этот ролик будет короткий, потому что у меня не очень много времени. Я как нахожу время снимать несколько роликов в день. Иногда я снимаю даже по 2 ролика. Вот только сегодня я снимаю 2 ролика. Ну вот, ребят, знаете, мне очень сложно снимать по 2 ролика. Потому что мне нужно искать разные игры. Знать, они интересны или нет, смотреть их обзоры, чтобы узнать, интересны они или нет. Ну, в общем, довольно сложно. Ребят, надеюсь, что за это вы влепите свой царский лайк и подпишитесь на меня. А я продолжаю играть. Я поиграю где-то до 15 минут, ну, в принципе, как обычно. Я не могу уйти отсюда, конечно. Давайте походим на 1-м этаже. Здесь я ничего не вижу. Так, вот отсюда я пришел. Блин, как там Слендерина стоит. Ребят, как я и сказал, не обращайте внимания на посторонние звуки. Аптечка. А мне не нужно хилиться. Типа у меня полный здоровье. Поднимаемся вверх. А, блин, я забыл, что здесь замок. Что? Просто не пойдем. Ни туда, ни тебя туда еще ни разу не ходил, просто пошлите туда. Ребят, не обращайте внимания, мы продолжаем играть.
Вот она, конечно, да. Бежим, бежим. Еще одна сходила. Подождите. Ребят, в общем, пока я ставил на паузу, я как бы стоял на одном месте и меня убили. Ребят, извините, что такие частые паузы происходят. Я, может быть, поставлю на паузу еще максимум 2 раза. У меня просто тут ремонт, как бы. И все очень шумно. Так что мы, наверное, играем последний разочек. И я заканчиваю видосик. Давайте попробуем на медиум, а то я играю только на изи. На экстреме я попробовал. Как-то я вообще лох. Погнали. Всем привет, теперь я знаю, где ключ и аптечка находится. Куда надо дойти. Я просто, когда поставил на паузу, я зашел в эту комнату. Кто вообще был? Ой. Туда пошел. Извините. Стоп, куда ходить? Опять эта дура. Ты иди от меня. Ребят, это вроде здесь. Да, это здесь. Возьму аптечку. Что это такое? Вау. Из шкафа ходить можно открыть. Надо по-быстрому отхилиться. Свалить отсюда. Вот здесь лежал ключ. Где он? Опять она, опять она, опять она. Бежим, бежим, бежим. Как оно так телепортируется? Ребята, она нас убила. Вот она. Отойди, отойди от нас. Так, ребят, извините. В общем, ребят, сейчас тут будут сверлить. У меня как бы ремонт, так что подождите, пожалуйста. Все, ребят, продолжаем. Извините, то, что у меня такие громкие звуки, у меня просто такой ремонт. И посторонние звуки мешают, да, я знаю. Ну, в общем, не забудьте подписаться на канал FaceG, это мой канал. На Полинка Витаминка, это просто офигеннейший канал. И на канал Сергей Space 2. Ребят, я подписан на них, они подписаны на меня. В общем, ребят, все очень хорошо. Подписывайтесь на мой и на их канал, ставьте лайки, а мы заканчиваем. Всем удачи и всем